Доброго времечка! Выберите инструмент Time Signature на основной панели инструментов. Кликните на такт правой кнопкой мыши и выберите размер. Или обведите несколько тактов, чтобы применить размер к выбранной области. Дважды кликните на такт, чтобы вызвать окно редактирования размера. С помощью стрелочек выберите количество и длительность ударов. При необходимости выберите область применения, поставив номера тактов в этих текстовых полях. Для создания сложных размеров кликните Composite и ставьте размер. Используйте эту функцию для группировки нот. Выберите инструмент Selections, зайдите в Utilities, Rebim и выберите этот параметр. Выберите длительность каждой группы. Для набора специфических длительностей поставьте галочку тут и наберите длительность в Enigma Duration Unit, условная единица измерения длительности нот, при которой четверть равна 1024, а восьмая 512. Для отображения другого размера кликните More Options, поставьте галочку тут и выберите размер. Спасибо за просмотр, ставьте лайк, подписывайтесь на канал, изучайте финал.